Сына! О, Доброе утро. здорово, нахуй. Ты чё, кушать хочешь? Конечно, нахуй, 2 дня не ел, голодом меня моришь. А в магазин сходить не хочешь? Тут ты сам, нахуй. Это что? Просто не смотри сюда, нахуй, и все. Ладно. Я в магазин тогда схожу. Ты только, блядь, можешь быстрее, нахуй? Ты так мне уже 2-й день подряд с утра говоришь. Схожу сейчас. Пиздуй, нахуй. Ладно. We've got no rules. We've got no doubt. Got no limits. We've got strong spirit. No rules. We've got no rules. We've got no rules. We've got no rules. Наш вагон мчит вперед, на сердце зов. Он на пути сметает все, ведь нету тормозов. Сорванный стоп-кран, сварим мы вновь клан. Пески со льдом нам просторы, а мы пьем. We've got no rules. We've got no doubt. Got no limits. We've got strong spirits. We've got no rules. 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 We've got no doubt. We've got no limits. We've got strong spirits. No rules. We've got no rules. We've got no rules. We've got no rules. Вместе поставим. Сыграть хочешь? Давай, сыграем. Давай сыграем. Пробочка. 3 стаканчика. 1 столик. Ставь. Давай сначала по одной. Штанишки, понял. Хочу, где пробочка? Это пробочки. Давай вторую вещь. И пробочки.
есть один. Ну все, короче, поехали. А где пробочка? Ха, опять пусто. Все мое. Меня Чирик зовут. Приятно. Нахуй ты флот рушишь, долбоёб. Алло? Чё взял? Чё взял? Взял огурцов тебе, тушенки тебе, шапку тебе. А хлеб, блядь? Не было хлеба. Пиздуй за хлебом. Пиздуй, пиздуй, нахуй. Сука, купы, нахуй. Сына, где эту шапку-то взял? Чирик отдал. Это кто? А он вот сидит в этом здании, нахуй. Всех их наебывает. Лохов наебал. Да. Ладно. А чё? Да, ничего. Блять, дело-то не в том. Ты смотри, с Чириком только никогда не играй. Я не знаю даже, кто это. Ты мне скажи, вот что, ты вот догадываешься, куда мы сейчас идем? Вообще не догадываюсь, ты меня от игры оторвал. От игры оторвал? Да. Сейчас идем что-то лучше, чем игра есть. Что это? Охота. Охота? Не пиво, не пиво. Без пива? Без пива. Можно домой? Не. Ладно. Это лес, сынок. А тут где охота? Охотиться будем вон там. Подальше. О, блядь, ну тут куда? Это пиздец. Сука. Ёбаный рот, блядь! Ты кто? Не знаю. Ебать, люди нахуй! Люди! А! Вы что тут делаете? А? Вы что тут делаете, блядь? Ты кто, на? А я лесник. Это Витя. Витя. Лесник? не Витя. Лесник? Приятно. Не подскажешь, где тут охота, ну, пострелять? Охота? Мы сейчас постреляем Вот кого-нибудь здесь. на охота, ебать. Да. Да? Охота где-то там. В глуши. Поможешь? Глушь. Да. Поможешь? Да. Пойдем. Пойдем. Стой, блядь. Там глубоко. А ты тут долго охотишься? А я уже 7 дней тут сижу, блядь. Я дичь ловлю тут, блядь. Нихуя капканы ставлю, ебать. Пизда. 7 дней. Давай здесь и остановимся. Отдых? Да. Отдых это хорошо. Перекур. Водочка есть? Я нету. Есть. Нету. Это плохо. Это значит будет медленный отдых, блядь. Да? Да. Присядем. Да. Ах ты, блядь. Сейчас бы костерчик. Сделаем костерчик. Можно. А нахуй мне? Пизду его. Ты дурачок, блядь, чтобы согреться. Чего мне обзывать-то? Что это такое, блядь? Это сын мой. А, да? Приятно познакомиться. Не за что. Витя. Слушай, а ты не знаешь, что тут чудище водится в лесу-то у вас? А, кстати, насчет чудища. Вчера видел, вот такой олень бегает, ебать. Серьезно? Да. А ебать, они тут часто не придут? Сейчас? Сейчас, слышишь? Лови быстрее, копье! Копье, блядь! Лови! Лови быстрее! Русские горки, нету ремней. Жо! Так идут. Feel the Russian style. Baby, so you know. Catch me Russian style. From Rizzi. Поймали, Поймали, это он! Это он бегает тут! Нахуя?
Поймали, ебать. Кто? Это этот в лесу-то, да? Чирик, блядь. Нихуя, я Сука, где Чирика на? Чирик, блядь. Хуярь его, хуярь. Сука, удачная охота-то, ебать. Водится какой-то. Вчера видел. Пробегал чудище, блядь. Ёбаный рот. Вчера видел, блядь. Давай, начал. Сына, А, доброе утро. В магазин сходить. да, и жрать надо. хочу. Жрать Да. надо, блядь. Пиздец, ты нахуй меня 2 дня не кормил, я чуть не умер. Ты без трусов спишь? Да это хуйня. Ты не смотри просто сюда и все. Я, короче, в магазин. Так идут. Идут. Ты, блядь! Знаешь, тут это, чудище-то водится. О, как раз чудище вчера видел. Пробегал такой олень. Да еб. Ты заебал, бля. Хуй знает. Давай. Мужицов. Так идут. Блядь. Давай, слушай, а ты не знаешь, тут чудище-то водится в лесу? Чудище. Слушай, а ты не знаешь, тут чудище-то водится? Сука. Блядь, у тебя такое лицо пиздец, я не могу.